День светит, вдруг не видно сги, вдруг ветер налетел размахом, степь поднялась мокрым прахом и завивается в круги. Снег сверху бьет, снег веет снизу, нет воздуха, небес, земли. На землю облака сошли, на день насунув ночи ризу. Штурм сухопутный, тьма и страх, компас не в помощь и кормила, чутье засохло и застыло и в ямщике, и в лошадях. Тут выскочит проказник леший, ему раздолье в кутерьме. То огонек блеснет во тьме, то перейдет дорогу пеший. Там колокольчик где-то бряк, тут добрый человек аукнет, то кто-нибудь в ворота стукнет, то слышен лай дворных собак. Пойдешь вперед, поищешь сбоку, все глушь, все снег да мерзлый пар, и Божий мир стал снежный шар, где как ни шаришь, все без проку. Тут к лошадям косматый враг кувыркнется с поклоном в ноги, и в полночь самую с дороги кибитка на бок и во враг. Ночлег и тихий, и с простором, тут тараканам не залезть. И разве волк ночным дозором придет проведать, кто тут есть?